Вы знаете, у нас не так много возможностей и средств сейчас для того, чтобы мы системно решили вопрос жилья для наших военнослужащих. Вы знаете, что бюджет ограничен, а все, что есть, мы направляем на вооружение, на усиление нашей технической мощи. И вместе с тем мы считаем необходимым и важным для всех тех бойцов, которые на передовой, которые получили ранения, которые служат родине. Я думаю, что в самое ближайшее время для всех боевых подразделений мы будем решать вопрос, чтобы люди получали квартиры. Сегодня несколько человек здесь, в этом зале. Мы вручаем квартиры. Надеюсь, что им там будет хорошо. Надеюсь, что они продолжат служить родине. чоловіка, ну скажу два слова. Він служить героєм України країні, і я знаю, що як тільки він стане на ноги, я знаю, що він далі піде хоча б морально, морально або матеріально. Я не знаю чим не допомагати нашій країні. Слава Дякую. Україні! До полка Слава Украине! Заслуженные герои, которые прошли сложный путь, не сломились, являются основой того нового образования, которое мы строим. Так и будет. Слава вам и слава Украине!